Так, привет, ютуберы. Значит, нашел в интернете тут на иноземных сайтах костер так называемый кросс-дичь, ну по-ихнему. По-русски, не знаю, не нашел. Может быть, это что-то такое и есть похожее. Ну, смысл в чем? Основа у него две канавы пересекающиеся. Ну, длина канав произвольная, глубина они рекомендуют не менее 3,5 дюймов. Вот. Значит, и внизу, сверху построил костер пирамида. Ну да, смысл, как сейчас разжег костер и увидел, смысл в нем есть. Получается очень сильная тяга, и смотрите, пламя бьет как из огнемета вверх. Ну просто отлично, я доволен. Единственное, конечно, потом он все равно рухнет вниз. Это все понятно. Он у меня сейчас уже просто разгорелся. Вот. Если бы, конечно, не велокамеры, костер, доски, эти доски, господи, ветки, дрова, короче, сырые, шипят. Короче, помучился, пока разжег. Вот смотрите, как, видите, какое пламя. Прямо как из огнемета вверх полыхает. Так, я, короче, водички налью в котелок. Сейчас картошечку повешу. Минуточку. Рекламная пауза. Ну, вот так вот, собственно, и выглядит костер кросс-дичь. По-русски перекресток. Он уже у меня начинает обваливаться, потому что ветки здесь мелкие. Я сейчас эту приспособу, так называемую эвенкийскую, не знаю, как она их там называется, у Николая Обоимова на канале надо будет посмотреть. Вот. Опущу чуть пониже, чтобы было поближе к костру. Ну, в принципе, мне понравилось. Но надо будет ветки просто делать потолще. Вот. И когда я делаю, то надо поплотнее, потому что у меня разжига провалилась вниз. Я сделал больше костер не пирамида, а больше костер как бы решеткой, поэтому мои разжиги проваливались и падали в канаву вниз. Вот. Ну ладно, учтем. Короче, так вот. Снизу, значит, надо будет делать толстые. Так. И вот эту рогатулину, приспособу для котелка, надо будет поднимать чуть-чуть повыше. И пирамиду делать повыше. Ну ладно, на этом все. Я сейчас, короче, возьму камеру, пройдусь вокруг костра и покажу, как он более детально выглядит. Вот. Значит, способ этот работает. Тяга очень хорошая. Огонь вверх бьет. Ну, просто фантастика. Отлично. Значит, по центру я ничего не делал, никакой пятачка, просто как вот перекресток, две каналы прокопал, и все. Никаких там углублений, ничего не делал. Разжигал, внутрь пирамиды вкладывал камеры велосипедные. Ну все, я возьму, короче, смартфон, пройдусь вокруг костра. И на этом все. Сейчас. Ну вот так вот. Вот так вот, значит, он выглядит, наш костер. Вот канава.